Здравствуйте! Меня зовут Антон Панарин, и это программа «Ивент Бизнес. Особистости». Бизнес-тренер, шоумен, организатор – все эти слова так или иначе имеют отношение к его персоне, но сам он себя называет только ведущий. Сегодня у меня в гостях один из самых востребованных ивент-ведущих в Украине – Владимир Такудис. И нас встречает великолепный ресторан «Прага». Добрый день, Владимир. Спасибо большое, что нашли время для съемок в программе «Ивент бизнес особыстости». Сегодня премьерный выпуск, первый выпуск. И отрадно сердцу видеть востребованного, хорошего, можно сказать, одного из лучших ивент-ведущих э, э, нашей страны. Это такой традиционный вопрос, начну с этого. У нас программа состоит из творческих вопросов, из бизнес-вопросов. Но все-таки «Ивент бизнес». Какой случай склонил тебя, чтобы взять руки микрофон? Откуда ты почувствовал, что в тебе произрастает? ведущий? Ну, э, если говорить о случае, который заставил меня взять именно микро микрофон в руки, э, это началось еще в глубоком детстве, еще в школе. Э, я вел всевозможные школьные брендинги, что где, когда, капитан команды КВН, радиоведущий и так далее. Ну, а если говорить о мероприятиях, это случилось в 2001 году. Э, все очень просто. Меня друзья попросили провести праздник, зная, что я могу что-то сделать в микрофон, что я как минимум могу говорить, могу шутить. Попросили провести свадьбу. Вот. И потом случай, ну, после этой свадьбы, я понимал, и друзья понимали, что я могу это делать, несмотря на возраст 17 лет. У меня был такой же голос, такая же щетина, поэтому мне было легко общаться с публикой более-менее. Соответственно, это и стало началом. Вот этот случай и положил начало да. твоей карьеры. А на что ты истратил первый гонорар? Ну, наверное, за эту свадьбу, если там вообще был гонорар. А, ну, на этой свадьбе гонорара не было. Это, был, это была просто просьба. А, но после того, как я подал первое объявление, первые шаги делал, первый гонорар, ну, я так не вспомню, но я думаю, что тут два варианта. Или я отдал какие-то долги студенческие, или я потратил на что-то, что важно было для работы на тот момент. Честно, детали не помню. То есть с 17 лет, это уже, ты говоришь, 2001 год, это уже почти 14 лет ты занимаешься этой профессией. Тут да. записки охотника, я приготовил некоторые вопросы, буду подсматривать. Знаешь, я смотрел, ну, изучал информацию о тебе, и на одном из телеканалов, где-то двухгодичной давности увидел твое интервью где э, тебя спросили сколько стоит какой твой чек да и там ты сказал по моему полторы тысячи долларов э, полторы тысячи долларов а на сегодняшний момент э, ты в долларах продолжаешь брать деньги за работу или в гривнах и какой чек у тебя сегодня ну если говорить о валюте то весь 2015 год э, весь наш рынок э, вернуться в гривну. Мы на данный момент работаем в гривне. Если говорить о долларах, то в долларах мы работаем, когда речь идет о мероприятиях, которые будут через полгода, через год и так далее. То есть для какой-то уверенности в стабильности валюты и так далее. Какой чек у тебя сегодня? От скольки, вот от скольки, Владимир, от скольки я денег, возможно, денег, да? Возможно, я сейчас удивлю гостей. Вернее, удивлю зрителей, привычка говорить гостей. это профессионально скажем так, пусть в среднем останется полторы, но если говорить о диапазоне, который я не так давно начал использовать, очень широкий диапазон, это связано с моими взглядами на то, какой должен быть чек, от 500 до 3000 долларов, в зависимости от многих факторов. Приближенность к дате, ажиотажность того или иного месяца, сезон не сезон, день недели и еще есть несколько мелочь. То есть от 500 долларов до 3000 да, да. может зарабатывать ведущий, который, в принципе, уже давно на рынке. Да. Это мы, когда перейдем в бизнес, часть уже, да, да, и мы поговорим о стартапах, о том, как, в принципе, становиться ведущим. Я думаю, это может быть интересная да. информация, знаешь, для, для затравки. Написано у тебя в досье, что ты работаешь с свадебными агентствами, которые заказывают, услуги которых заказывают клиенты премиум сегмента. Да. Насколько я понимаю, ты ведешь праздники, события, свадьбы, корпоративы довольно состоятельным клиентам, возможно, чиновникам. Богатым людям, элите Украины. Как кризис нынешний, да, вот ну, затянувшийся перманентный, сказался на бюджетах. Э, меньше ли денег стали тратить э, богачи э, олигархи, возможно, э, богатые люди элита? И какие есть э, оригинальные решения новшества в э, их праздниках? Ну, скажем так, в долларах меньше. Логично. Логично, в гривне может быть, да, я скажу, что с помощью э, топовых агентств люди стали тратить деньги не сколько меньше, сколько рациональные. Mm -hmm. Потому что профессиональные агентства дают возможность людям не тратить деньги впустую. То есть И стали э, э, рационально использовать э, все да, свои средства. Да, более бюджете, рационально да? на то, что действительно может удивить гостей, а не просто лишь бы, э, лишь бы создать какой-то пшик. То есть сейчас каждая, каждый потраченный доллар, каждая потраченная гривна, она радует и вводит э, гостей. В а количество заказов уменьшилось? Ну вот в премиум-сегменте. Ну, относительно... Дело в том, что, открою вам маленький секрет, в 2015 году в Украине произошел некий свадебный бум. Если говорить о этом ответвлении ивентов, именно свадьбы, небольшой свадебный бум. Это связано с тем, что 2014 год был сложным для многих украинцев. Они не понимали, что делать. Жениться, не жениться, рожать, не рожать, деньги оставить или все-таки потратить. То 2015 год, так как произошла в голове у людей произошло некое ощущение стабильности, они начали делать уже те движения, которые, о которых думали раньше, но боялись, и теперь люди начали резко жениться, резко э рожать. рожать и так далее. Соответственно, тратить деньги. Соответственно, в какой-то степени все-таки свадьба. Свадьбы это какая часть твоего дохода? Вот если ивент-бизнес это все-таки многочисленные мероприятия, события. Я так понимаю, насколько я понимаю, это и презентации, и возможно, там да. дни рождения, корпоратив, вот, Новый год да. близится, то все-таки свадебный рынок. Какую часть твоего дохода составляет? Угу. Ну, учитывая то, что э, скоро корпоративы, если я сейчас скажу, что я свадьба ведущий, у меня не будет корпоратива после этой программы. Ты уже сказал. <laughs> да. На самом деле, если быть откровенным, 70% это свадьба. Да. Это самая доходная статья. Э, э, Во-первых, доходная. Во-вторых, э, атмосфера на свадьбе. Это атмосфера любви, атмосфера радости, веселья, где нет корпоративного духа, э, где нет... который иногда мешает людям отдыхать. Вернее, даже не корпоративный дух, а корпоративные правила. Этика, да? Этика, субординация. На свадьбе субординации фактически нет. На свадьбе главное – это молодожены, ведущий и организатор. И Джек Дэниелс. И Джек Дэниелс, да. Джек это просто главный друг. Скажи, пожалуйста, ну вот это такой, знаешь, личный вопрос. Вот интересно, человек, который ведет свадьбы, ты сам женат? Да, да. Женат, Дети. Дети, конечно, да. Все, Там, все как да. надо. Да. Скажи, вот ты когда-нибудь составлял такую интересную статистику качества твоих свадеб проведенных? Много ли люди развелись после того, как ты их женил? Очень давно, когда я только начинал, когда у меня было больше времени на дополнительные моменты, я поздравлял ежегодно, поздравлял всех своих заказчиков, всех клиентов молодоженов с годовщиной свадьбы и задавал вопросы. И мне было приятно, что я практически никогда не слышал вариантов. Да, мы уже все. Не знаю, что там у них было через год, через два, но на сегодняшний день я помню единичные случаи э, клиентов, которые вот, какие-то проблемы и так далее. Я помню, что был момент, когда э, кто-то из ведущих даже говорил о том, что если на свадьбу веду я, то это говорит о счастливом браке. Развода не будет ни в коем да, случае. Да? Не будет, но есть один маленький нюанс. Дело в том, что я как раз-таки ведут тот сегмент свадеб, где разводы априори в меньшей степени нет. В меньшей нет, степени нет, возможно. Неподобные да, пары не, не привлекают меня как ведущего. Вот там, это... там совсем другие ведущие. Очень, очень очень хорошо. Вы, вы совсем другие ведущие, не совсем другие ведущие, ведущие топ-сегментов, ведущие. Да, да, давай да, вот перейдем да, давай перейдем уже в бизнес, в бизнес-часть. Но сначала я такой вопрос, знаешь, у меня вот, когда ехал, я думал, а вот какие блага тебе дала твоя профессия. А, вот все, что есть у тебя э, в жизни, да, все, что ты заработал, это все только э, ведущим? Или у тебя есть свечной заводик, о котором мечтал отец Федор? Если есть другие виды заработка, они все тем или иным, или иным образом связаны с Э Ивентом, да, я так понимаю. Однозначно. То есть э на данный момент других бизнесов кардинально других нет. В 2007 году у меня э я открыл рекламное агентство, до этого я э в 2004 году немножко уходил в политику, но с 2007 года... Э кроме свадеб нет дополнительного. ну то есть кроме ивента. да, да он э, абсолютно полноценен для меня. то есть можно есть. С, можно сосуществовать в Украине э, в нашем э, законодательстве да. в нашей какой-то налоговой системе зарабатывая праздниками и э, кормя себя и свою семью абсолютно абсолютно Но нормально. момент, и я надеюсь в будущем ты пока платишь это... налоги э, нашей стране? Э, вот ты ведущий э, ты официально оформлен или ты неофициально расскажи немножко. А, как э, если мою... Мою деятельность можно разделить на два основных момента. Это организаторская деятельность, в, в налогах, ну, не в предпринимательской деятельности это означает как посредническая деятельность. В данном случае я зарегистрирован и плачу налоги. Как ведущий не плачу налоги, потому что мы ведущие позиционируем себя артистами, артист получает гонорар, гонорар налогами не облагается. Но большинство из нас, ведущих, буду говорить не только о себе, это социально активные люди, это филантропы, которые могут даже давать стране больше материальных или каких-то других благ, не, при этом не платив налоги потому что мы можем, мы чаще других людей участвуем в благотворительных акциях, как материально, так и творчески. Мы заплатим стране радостью. Теперь осталось убедить в этом налоговую Налоговикам что мы тоже ведем мероприятия. Поэтому не на кое-что могут закрыть глаза. Хорошо, многие, наверное, мечтают о профессии ведущего, выглядит так хорошо, как ты, говорить так искусно, зарабатывать от 500 до 3000 долларов возможно кто-то, посмотрев нашу программу, подумает: а почему бы я не мог, почему бы мне не стать ведущим? Какие шаги надо сделать в этом деле первые? И вообще, можно ли рассматривать сегодня в Украине в качестве стартапа ну вот профессию ведущего? Не будет ли это безумство? Если говорить о непосредственно о стартапе, ну, я могу сказать, что если все правильно сделать, что на... конкретно? Что конкретно? Первое, естественно, это обучение. В меньшей степени это какие-то вложения, какую-то техническую, да, практически нет. Есть вложение в себя, в свою внешность. В... Но ну, в основном это обучение. Обучение плюс внешность плюс раскрутка на первоначальном этапе. Сколько денег надо на раскрутку? И... Есть пример одного из моих учеников который начинал абсолютно с нуля, он потратил где-то около 20 тысяч гривен на раскрутку около ну, в общем все для того чтобы начать он потратил около 50 тысяч гривен для того чтобы старторить это начиная от обучения у меня полноценного долгосрочного и заканчивая мелочами носки бабочки аксессуары аксессуары уход за собой и так далее ну туда же входит да, наверное да. и создание там сайта рекламной продукции да, там полиграфии да, да, там да, по да то есть туда входили абсолютно все моменты которые должны быть на первоначальном этапе и э, эти деньги Деньги он отбил где-то за полсезона, потому что за полсезона он уже провел мероприятие около, около 10 мероприятий, за которые он получил уже фактически все это самое. То есть, есть, если у тебя есть 50 тысяч, иди к Владимиру Такудису, он сделает из себя ведущего, и за полсезона ты эти деньги отобьешь. <свят> а, и, мне кажется, 50 тысяч в данном случае явно не первостепенный вопрос. Надо быть еще адекватным человеком, который, <свят> э, кроме денег, имеет желание и какой-то минимальный талант, э, даже не говорить, а чувствовать будет. Очень хорошо. Очень, очень хорошо, что ты сказал про адекватность. Да? Да. А, ты сейчас молодой, красивый. Годы идут. Пока адекватный. Пока адекватный. <свят> <свят> Насколько я тебя знаю, годы идут, а ты, глядя вперед в перспективу, какие для себя видишь возможности пути развития, куда уходят постаревшие свадебные ведущие? Ну, постаревшие или вышедшие из профессии, да? Теннисисты, например, до 30 лет, там все, дальше уже пенсия, ну, как, как пример спорта. Куда? Куда ты а, уйдешь? Чем будешь заниматься? Судя по примеру того, где сейчас находятся ведущие а, старшего поколения. Но я не хотел бы иметь то количество работы, которое у них есть. Сейчас в тренде все-таки ведущие среднего возраста. Мне повезло, что я случайным образом своего возраста нахожусь в скажем так, в нише самых востребованных ведущих. Я так это, по это где-то от 30 до 40, наверное, да? да? А, вот. 30-35, и в зависимости от того, как ты выглядишь, 40, а может да. быть, да. При том, что если еще три года назад в моду ходили молодые ведущие, 20-25, сейчас они потеряли немножко свою, свою значимость. Это связано в первую очередь с тем, что не хватает какой-то мужественности, не хватает мудрости. Но в то же время многие ведущие старше 50, они могут иметь некий аромат нафталина и, соответственно, могут не подходить определенным публикам. Хорошо, придет возраст, да? Придет. Уже сегодня ты, знаю, уже сегодня правда. куда ты инвестируешь деньги, да? То есть куда ты вкладываешь их, на что ты делаешь ставку сегодня? Может быть на преподавательскую деятельность, там, инфобизнес, консалтинг. Сейчас это так популярно. Честно говоря, все мои планы, как бы все проблемы любые решения приходят по мере определенных моментов, по мере надобности, может быть, связанной с семьей, то есть это может быть недвижимость, все что угодно. Ну конкретно я, ты все... куда ты купил квартиру и издаешь ее приезжим? Нет, пока что я не, не зарабатываю. Я уже был, ну, да, я не зарабатываю, пока что я не вкладываю деньги в другой бизнес, только в тот бизнес, который меня занимает. Ну вот ты говорила о преподавательской деятельности. Mm. Она приносит тебе уже доход? Да, конечно. Я смотрел, ты ездил даже вот недавно в Москву на Russian Showman Week, там выступал как спикер. Тебя часто зовут, скорее всего, но. И, и это тоже начинает уже приносить деньги. Да, конечно, потому что преподавательская деятельность помимо какого-то авторитета, помимо заработка от учеников, которые оттуда приходят, от самого понятия спикер. Это приносит деньги, да. конечно. Да. да, многие. Я смотрю на наших ближайших соседей. Но, в России многие так делают. Да. Но, тем не менее, это, это не тот заработок, который идет от мероприятий. Ну, понятно. То да. Этот заработок в разы больше. Скажи, вот я еще у нас пару, пару, вопросов, мы будем близиться к финалу. Вот кому из известных украинцев ты вел праздник или событие? Ну, может быть, Петру Порошенко. Ну вот вспомни. Ну скажем так, есть определенные э, известные личности. Можно их назвать фамилии? К сожалению, к сожалению, на данный момент не могу. Это связано в первую очередь с тем, что большинство этих известных личностей, э, ну в какой-то степени э, на данный момент не имеют. Э, авторитета того, который у них когда-то был. Я как ты завернул. А, а, сразу видно, человек крас, красно, красноречивый. То есть фамилии ты не можешь назвать, это политики. Да, это политики. И вообще, тема политики в бизнесе это отдаленная тема. Но И, почему? Ведь многие. А, если бы я был уверен, дело в том, что, например, на мероприятии у этих людей у всех подрядчиков, у всех технических подрядчиков, у всех артистов забирали телефоны. Как я могу сейчас говорить их фамилии вот так а. вот свободно? свободно бизнес я так понимаю, этика там есть, а предназначенные подписывают какие-то бумаги. Э, да, по... конечно, конечно. Вполне, да? да? То есть это закрытый, да. это действительно частный, да. приватный да, праздник, да. нарушать спокойствие, да. которого ни в коем случае да. нельзя. Я Интересно, но все-таки мечтаж, наверное, вот молодежи или там среднего сегмента, ведущие там, или организаторы, попасть как раз туда. Как туда попасть? Выйти да. замуж за дочку депутата? И как туда попасть? Э, как ведущим, Да, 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 как профессионал. Э, постепенно. Постепенно надо просто работать, надо нравиться людям, и постепенно ты туда придешь. Потому что и э, очень важно знать, чего хочет такая публика. Когда ты Постепенно понимая, что любят, что любят эти люди, ты постепенно начнешь им нравиться все больше и больше. И важно, очень важно, вот, может быть, дам какой-то совет э, начинающим ведущим или ведущим среднего класса. Э, важно быть настоящим. Эти люди не любят актерских масок. Эти люди не любят панебратство, эти люди не любят, когда ты да, добрый вечер, дамы и господа. Они любят натуральность. А мне казалось наоборот, что они. Эй, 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 из теньки разина челны. Леха, Леха, убери этого клоуна. Вот если он будет вот так вот, добрый Вярич, в это счастливый, ну, Ага. Иметь, люди любят как тварь. интересно, оказалось мало наоборот. Того, мало того, я даже открою секрет, очень многие ведущие боятся определенного статуса определенных людей и боятся шутить с ними и так далее. Ведут а, себя сковано, наверное, закомплексованно. Да? Определенная дерзость по отношению к людям, которые не ожидают себе дерзости, она им нравится. То есть это как бы открывается. Да? Я в какой-то степени не раз подшучивал над министрами, депутатами. И гляди, остался цел. И, да, остался цел, потому что когда я шутил над одним... Министром сидело еще пять человек такого же статуса, и они смеялись. Ну, как бы. Хорошо. Ну, это Но это действительно очень интересно. и мне... есть еще адекватность. А... Стеба подколов есть еще адекватность. Хорошо. А, я прочитал в твоем досье. Ты глава ассоциации ведущих Украины. Оказывается, есть и такая ассоциация. Это да. что такое? Это что? Профсоюз да. какой-то. А -а -а. Вы там решаете какие-то организационные да. вопросы. Расскажи. А -а -а. Ну, помимо, скорее всего, это, правильнее сказать, это творческое объединение, которое мы назвали нескромно ассоциацией. Первое, что могу сказать, чем мы гордимся, мы в ассоциации, это вот в этом объединении, абсолютно разные все. Разные ценовые категории. У нас есть ведущий, который шикарный актер, у нас есть ведущий, который ведет строгие протокольные мероприятия, есть ведущие медийные, есть ведущие, которые комики, есть ведущие сдержанные, не сдержанные, То есть на вкус и цвет. Это в основном по гендерному равенству? Там в основном мальчики или есть и девочки у вас? Мужчины. А, в основном мужчины, ну, да. мальчики Мальчике имелся К сожалению, это связано с тем, э, с спросом на женщин в ивент-рынке, спрос на да, такой... девушек-ведущих не, не, не столь высок, при том, что я считаю, что абсолютно шикарно выглядит и э, может вести девушка мероприятие, но, тем не менее, э, к сожалению, на данном этапе э, девушка-соведущая в большинстве случаев это та, которую подбирают под ведущего то есть все равно стержень, ну, патриархальная у нас страна, да, как ни не крути, это, да, да, все равно да, в этом да, что-то да, есть. Да. Ну, то есть есть ассоциация и это уже, наверное, зачатки какой-то приведения рынка, наверное, свадебный ивент рынка в какие-то более-менее ну, рамки по правилам, которым могут играть уже все остальные игроки, ну, то, да, новички да, или да, те, да, которые уже да, То есть ориентир, это очень хорошо. И вот, наверное, под завесу, да, резюмируя нашу сегодняшнюю программу, наш первый выпуск, премьерный выпуск, вот чего не хватает Ивент рынка Украины э, на сегодняшний момент в целом, то есть вот такого э, основного, может быть, элемента, чтобы ты мог выделить, как давно уже э, играющий на этом рынке. <связывающий> ну, <связывающий> наверное, тему тема ведущих здесь не является проблемой. Нет я, нет, я рад, что в Украине на сегодняшний день есть достаточное количество талантливых, э, хороших ведущих, которые могут. Э, которые не испортят ваш праздник. Но точно могу сказать, что мне кажется, на сегодняшний день не хватает шоу-программы. Шоу-программы не хватает артистов оригинального жанра, которые могли бы удивлять публику. То есть, если говорить о том, что ивент состоит из... Развлекательная программа состоит из ведущего и шоу-программы, то шоу-программа на сегодняшний день в Украине очень слабенькая. Поэтому иногда мы приглашаем артистов из-за рубежа. Вот. вот как хорошо. То есть есть определенные артисты, которые приезжают к нам. То есть с, с нашими э, организаторами, флористами, декораторами, всеми теми, кто ну так или иначе украшает праздник, ведущие, наверное, музыка с музыкальным оформлением, да. наверное, все хорошо. Это стрим... Да, организаторы у нас все хорошо в стране, декораторы все хорошо. То есть сказать, создать антураж э, можно, а вот наполнить, я так понимаю, тоже можно, тоже можно, но иногда с привлечением. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну дай бог. То есть no, артист. бабу ягу не будем э, привлекать со стороны, воспитая в своем коллективе. То есть именно об этом, наверное, да, идет да, речь. Да, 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 нужно да, расти да, и да. попадать да. в... Некоторые в это... артисты наши, которые имели определенную слабинку, не хватало им чего-то, они ориентируются на идеи зарубежных <coughs> артистов и, соответственно, становятся лучше. И, и например, один и тот же артист, который два года назад потерял свою востребованность, он придумал какую-то идею и стал еще лучше. Ну отлично, это это новое второе дыхание, да. Володь, Спасибо большое, что ты пришел для съемок программы, Раз очень очень рад, полезен зрителям. Очень рад, и я думаю, зрители телеканала Бизнес ТВ по что оценят и твои советы, и вполне возможно, может быть, кто-то и решит начать карьеру предыдущего. Спасибо да. большое, жму да. твою руку, да. до новых да. встреч, пока-пока. Вот такая дебютная программа получилась у нас сегодня. Искренне надеюсь, что советы Владимира были вам полезны и вполне возможно кто-то из вас начнет заниматься этим видом бизнеса. Большая благодарность ресторану Прага за предоставленное место для съемок. Ровно через неделю вас ждет новая встреча с интересной особыстью на телеканале ⁇ Бизнес ⁇ До встречи!